Ah. Я слышала голос леса. Она сказала мне, что Мидиан здесь нет. Йоте, куда она ушла? Почему же ты спрашиваешь? Лес сказала нам, куда она ушла. Или ты не слышишь ее? Ты не можешь. Я полагаю, что твои уши теперь с трудом различают их шепот. Виера, что ушли из леса, больше не Виера. Мьерн тоже ушла. И ты запрещаешь им вернуться? Такова воля деревни. Виеры всегда должны жить в лесу. Так велит зеленое слово, а значит, таков закон. Ну так продолжай соблюдать свои законы. Ну сделай одолжение, не путайся под ногами. Мы сами ее найдем. Я услышала шепот леса. Возьмите. Слеза ленты – это пропуск. Пройдите через лес и уходите. В другое место. Это ведь не все, что мы можем сделать. Я видела это, когда покинула деревню. Ивалис меняется. Почему Виеры стоят и ничего не делают? Ивалис для людей. Лес для нас. Но это неправильно. Как мы можем прятаться среди ветвей, когда мир снаружи меняется? Я тоже хочу жить свободно. Хочу покинуть лес. Не делай этого. Тебе нужно держаться подальше от людей. Оставайся в лесу. Живи вместе с лесом. Это твой путь. Но Фран, сестра, я больше не одна из вас. Я бросила лес и деревню. Я получила свободу. Но мой путь обратно был закрыт навсегда. Мои уши больше не слышат зеленое слово. Ты хочешь испытать это одиночество, Мьерн? Сестра. Нет, Мьерн. Только одна сестра у тебя осталась. Ты должна забыть о моем существовании. Прости, что заставила тебя сделать это. Она нарушила законы леса. А я вообще отказалась им следовать. Это лучше, чем то, что сделала я. Лучше я, чем та, кто должна будет следить за порядком. У меня есть просьба. Послушай голос леса для меня. Я боюсь. Я боюсь, что она ненавидит. Лес скучает по тебе, по дитя, которое покинуло ее ветви. Сладкая ложь. Будь осторожна. Лес ревнует тебя к тем людям, что забрали тебя. Я теперь одна из них. Разве нет? Прощай, сестра.